Доброе утро. У нас в республике общее число зараженных коронавирусной инфекцией с начала эпидемии достигло 3817 человек. Из них за последние сутки 75 человек. По городу Якутску 61, 14 по районам республики, в том числе 6 по Нерюнгринскому району. Ситуация остается такой же напряженной. Есть, правда, незначительное снижение на сегодняшний день, самое низкое значение за последнюю неделю. Вместе с тем мы видим, что по ряду районов ситуация остается такой угрожающей. Есть районы, в которых только-только появляется коронавирусная инфекция, начинает распространяться. И по городу Якутску, конечно же, пока все-таки в первую очередь, на мой взгляд, несоблюдение ограничительных мер со стороны населения, так оно не позволяет окончательно переломить ситуацию. Все-таки ниже 60 человек, заболевших в сутки, мы никак не можем спуститься. При этом, конечно же, по районам хочу сказать, что наблюдаются случаи заражения людей именно через родственников с детьми, приезжающих из Якутска. Вот последние случаи 2 семьи в Кобейском районе. Есть у нас случаи нелегальной работы таксистов, и вот это привело, например, по Усалдану тоже к заражению на сегодняшний день 4 людей уже. Вот, работа одного таксиста нелегального. Это говорит о том, что, к сожалению, несоблюдение ограничительных мер, несоблюдение санитарных мер, оно приводит к таким тяжелым последствиям. Поэтому здесь, в особенности там, где и дети приезжают, и когда необходимо куда-то выехать, надо все-таки все меры ограничительные продумывать и их строго соблюдать. У нас, к сожалению, растет число тяжелых больных. На сегодняшний день их по республике 33, в том числе 11 человек находятся на аппаратах ИВЛ. Это тревожная цифра. Врачи, конечно, борются за их жизнь. Вместе с тем надо понимать, что особенности для нашего старшего поколения, старше 65 лет, вот эта тяжелая форма болезни проходит очень сложно. И, к сожалению, летальных случаев у нас в республике тоже на сегодняшний день официально подтвержденных 26 случаев уже имеется. Хочу сказать, что по количеству тестирований мы все равно находимся одним из лидеров в Российской Федерации. Практически 20% населения у нас уже тем или иным образом тестирование на коронавирусную инфекцию проходили. Но по количеству почти 200 тысяч анализов, это в пересчете на 100 тысяч, мы, еще раз хочу повторить, одни из лидеров страны. Это и позволяет нам выявлять достаточно большое количество людей на ранней стадии заболевания. И у нас сегодня свыше 1000 человек проходит лечение амбулаторно. Это, на мой взгляд, тоже хороший показатель. В целом, еще раз хочу сказать, что несмотря на то, что коэффициент распространения инфекции у нас в республике сократился до единицы, а он у нас, напомню, несколько дней назад был 1,24. Вместе с тем, для того, чтобы мы в дальнейшем могли снимать ограничения, нам коэффициент распространения инфекции необходимо сократить до 0,8. И здесь работа должна быть очень серьезно налажена как руководителя оперативных штабов на местах, так, конечно же, и от соблюдения самим населением ограничительных мер и санитарных мер. Очень прошу население республики это правильно понимать и соблюдать и ограничительные, и санитарные меры. Спасибо.